Всем привет! С вами Лиза, дочка, нет. Или же просто Лиза. Сегодня я бы хотела вам сделать обзор и начать цикл обзор покупок. Сначала я начну, ну, со среднего. Думаю, что сколько я начинать не буду. Все же я хочу обедрить Ферби Бум. Ферби Бум это маленький соленок, как вы уже видите. С яркой окраской, с проколотыми ушками. Как я это называю. В общем, на переднем плане коробки у нас э, изображен фер, Ферби с телефоном. В телефоне изображен Фербинг Расцветки Зимний Свиток. точно так же, как и сам Ферби Бум. Если вы будете покупать Ферби Бум, то это специальное здание. И оно очень редко. Ну, не очень редко, но редко. Здесь надпись Ферби Бум и вылупляется новое поколение. Рамочка коробки выполнена в узорах состоящих из фербий и снежинок. Внизу коробки написано компания Hasbro, что эта игрушка от 6 лет и что требуется 4 пальчиковых батарейки, которые не входят в комплект. Вверху коробки есть изображен фербик. И здесь можно даже покладить его шерстку в магазине. Еще здесь изображены Узоры, которые находятся на нашем фербе. Также здесь есть ручка, на которой можно легко носить вашу сумочку. С одного боку нарисовано действие с приложением. Как, ферби, как за ферби нужно ухаживать, чтобы получить яйцо фербинга? Сзади коробки изображен сам ферби. Бум! своим фербингом примерно точно так же, как и на переднем плане коробки. Внизу четыре варианта расцветки ферби, но их 12. Если посмотреть на другой бок, здесь показано, как Ферби Бу может играть со своим Фербингом. Ну и как, разумеется, мы сможем играть. И три, и, а также три варианта, как можно раскрасить комнату нашего, нашего Фербинга. Внизу написано, что это все выполняется с помощью приложения Ferbium. Адрес сайта www.ferbirashi.ru. А также, что приложение можно приобрести бесплатно в App Store и Google Play приложениях. Я думаю, что... что то, что было здесь, мы уже обозрели. Что же было внутри? Внутри коровки был ящик. На нем есть такая крышка, которая снимается. И на которой укрепился Ферби. Сама коробочка сделана вот так. Это передняя. В коробке можно взять инструкцию, которая, которая очень большая. Не буду его ее обозревать. Если хотите, сделаю один Внутри самой коробки все стенки, кроме задней, покрашены красным, а сама задняя стенка показана с рельефом, точнее с рисунком самого Ферби. Что ж, я думаю, с коробку мы уже покончили, потому что мы уже обозрели ее. Я, я хочу вам показать самого Ферби. -бом. Я его назвала Бита. мой Бита, как я ее буду называть, что в переводе с фербиша, на котором мне говорят, значит зайка. Сделана с окраской зимний свитер. У нее красная обводка глаз. С такими ножичками, можно сказать. Голубые веки, все это блестящее. Желтый клюв. Проколотые синие ушки. И синие лапки, на которых обозначен рельеф. Точно такой же, как и на глазках. Покажу поближе. Если повернуть сзади, то будет синенький хвостик, за которым можно дергать, и бирка, которая указывает нам, что это Ферби и что он от компании Хазда. О внешнем виде рассказала. Чтобы разбудить нашего любимца, нужно его просто немножко подергать. Но... У, моей, у моего Ферби характер девочки. Но почему-то она очень сильно грустит. Расскажи немножко о Ферби. Чтобы его покормить, нужно просто нажать на его язычок внутри. Не перекармливайте сильно, а то ему будет очень плохо. Сам он очень пушистенький и этому очень рада. Его можно погладить. Он может танцевать, но это я более подробно расскажу потом. Его можно погладить, почесать спинку, дернуть за хвост. Можно его также почесать за бока и пощекотать. Еще вот что с ним можно сделать. Это просто варварство. Более подробно вы сможете узнать в обзоре инструкции Ферби, которая будет выпускаться отдельно. Он, наверное, представляет, что он ходит. Сейчас я хотела бы включить музыку, под которую он бы смог танцевать. Я в этом очень уверена. Музыка «Империя» на русском языке из мультика «Буйор-Буйор» от компании Monster High В рокера. Что ж, я этого не хотела. Попозже расскажу о его характерах. Фух. Я думаю, что на этом все. Поподробнее об этом терпе вы, вы сможете узнать, наверное, посмотрев мое другое видео, которое я сниму по, по вашим просьбам. Также я расскажу про характеры, потому что вот это нужно исправлять. Пока-пока. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал. Ведь я старалась сделать это видео и, разумеется, зарабатываю вот этого конвертик. Следующий обзор будет на его. Или вы хотите, чтобы я сняла взаимодействие с приложением первым? Пишите в описании. Пока-пока.